Всем привет! Сегодня мы будем пробовать, как получить робаксы в Roblox. Да, мы это проверим. Или это будет скам, или будет не скам, или рабочий способ. Короче, я хз. Для начала нам нужно посмотреть погоду на сегодня. Сегодня будет зашибись. Понятно. Ладно, идем в YouTube. Так, у нас есть несколько способов. 26. Как получить робоксы бесплатно. 24 вывести. И 6. Давайте вот это посмотрим. Повезло. Не, ну я все понимаю, но мне кажется, это скам. Это робоксов, я тупой просто. Как получить робоксы бесплатно? Я хочу это смотреть в шортсах, потому что я думаю, это намного лучше. Вот, давайте вот эти 4 посмотрим. Как получить много робоксов и совершенно бесплатно? Очень легко. Заходим на... Сейчас Так, ребята, всем привет. Сегодня я вам покажу, как получить робоксы бесплатно. Ну давай, кабанчик. Для начала нам нужно зайти в Roblox. Главное его перезагрузить. Затем нужно зайти в 3 точечки, нажать на премиум. Если что, у меня робоксов нету, говорю сразу. Мне их 0. И скину мне бесплатно, я хочу проверить это. Ну, или подтвердить, что это рабочий потом способ. нужно пролистать вниз, тапнуть сюда и написать. Сейчас. Рик Роу, или что он там пишет? Рик Роу. Роль. Так, ребята, Куда он зашел? Я не понял, я поступил. Главное его перезагрузить. Шучу. Затем нужно зайти в 3 точечки, нажать на премиум. Короче, погнали. Идем в Roblox. У меня до хрена игр, сразу говорю. Давай зайдем. У меня 13 друзей. У меня немного обновился Roblox. Тут немного надписи стали немного другие совсем. До хрена, короче, кто у меня есть. Ладно, погнали. Даже не говорите, что это за обезьяны, я сам не знаю, попробовал. Ладно, идем в 3 точки, как он сказал. И идем в премиум. А где у нас премиум? Мы хз. Или я просто тупой. Не знаю. А вот премиум. Идем. И ничего. Ладно. Шучу. Вводим сюда. Enter Star код. Ну, я помню код. Это рок. Вот это и это. Все, это скам. Короче, нас заскамили как мамонтенка, что сказать-то. Так, чушпаны. Могу даже... Вот у меня так... У меня ник Симба 3926-9. Вот у меня 0 робаксов, у меня дешевый скин, понимаете? Кстати, кто хочет со мной играть в Roblox, я чаще играю на некоторых играх. На вот этом я чаще играю. Всегда обсираюсь. Ну, то есть там весело. В метро вот это играю чаще. Ну, часто так. Ну, и, можно сказать, почти все. Ну, и Брокхевен, и все. Больше особо не играю. А все вот это остальное... Ну, и иногда бывают бесплатные админки. Иногда-то туда захожу. Ладно. Идем заново в YouTube. А то это был скам. Всем привет, ребята. И сегодня я вам покажу коды на робаксы. Это коды на робаксы. Но если это будет скамом, я вроде это проверял. Ну, еще раз проверим. Сначала мы заходим в наш Roblox. Это можно сделать с любого устройства. Нажимаем сюда. Переходим в баланс робаксов.
Ждем, пока прогрузится. Отлистываем самый низ и нажимаем Enter Star код. Первый код это Pink большими буквами. Pink, там вроде Нажимаем должен быть Add, Blue и и Red. таким образом мы поддерживаем вот эту девочку. Следующий код это у нас Blue. Также большими буквами и нажимаем Add. Мы поддерживаем вот этого мальчика. Следующий код Red. Пишем большой буквы и нажимаем Add. Мы поддерживаем этого человека. Нужна вторая часть. Конечно, нужна. Ладно, давайте проверим это. Я не буду так просто перезаходить. Так. Так, что... нам нужно в 3 точки, я не помню. Я тупой, в Робокс. Вот это значок Робокса. Баланс 0 Робокс. Кстати, если хотите что-нибудь заработать себе, играть в донатные шары. Я никогда... я там не играю, потому что мне там не получается. У нас 60 рублей, чтобы получить 40 робоксов. Ладно, нам нужен код. Первый код Pink. И все это нужно заглавными буквами. Так, как было Pink-то пишется, блин. Вроде так. Я не помню просто особо. Я не англичанин, я русский. Вроде Pink, да. Мы поддерживаем вот эту девочку. Это хорошо, что не инстасамку. Ладно, пошла она нафиг. Так, теперь код Blue. Blue. Блин, я не помню, как... вот, все. Газ без этого. Чё? Ты чё, чушпан? Блу. Нет. Такого кода больше не существует. Давайте используем Red. Red. Это тоже у нас не работает. Мне кажется, я долбоёб. Я же... Вот над заглавной буквой. Да нет, у нас только один Pink сработал. Идем. И робоксов нет. Говорю сразу, это скам. Что мы ожидали? С вами это скам, все такое. Так давайте дальше. Проверяю способ на получение робоксов. Спорим, ты не вообще-то я тоже это проверяю сейчас. Можешь написать комментарий за 2 секунды. Это нам не надо. Бля, что за херня? Ёкарный бабай. Ладно, как получить робоксы бесплатно? Мне кажется, это опять будет скамом, или не знаю. Плиз донат. Это самое минимум, надо ждать где-то 5, 3, 7 дней, чтобы они тебе пришли, если кто тебе там задонатит. Это, не знаю. Код на робоксы. Угу. Идем сюда. Так, это какая вообще страна, не понимаю. Так, тут говорит, надо код какой-то. И говорит, пишет код, то есть мир малый. И чё? Он поддерживает вот эту девочку и... Когда он зашел. И что? Давайте позовем. В комментариях. Давайте все переведем. Это скам. По комментариям. Все книжки украли? Да, трэш. Так, как получить робокс? Я не хочу видео посмотреть, потому что я думаю, это... давайте видео посмотрим. Это. Всем привет, с вами Roblox Аня. Здесь пароль от вашего аккаунта. И мне, правда, пришли робоксы. Ребят, платные робоксы. Но этот способ должен сработать. Все робоксы, которые мне пришли, я отдала друзьям. И сделала себе красивый скин. Что ж, давайте не будем томить и начнем.
Для начала заходим в любой браузер и пишем Free Robux. И мы переходим на Free Robux, значит, бесплатный первый Robux. сайт. И в колонку, где написано имя пользователя, пишем свой никнейм или никнейм друга или подруги. Я напишу никнейм своей подруги в компьютер. И выбираем количество робаксов. Ребят, я вам сразу говорю, больше 1000 не получится. Проверено мною. Поэтому выбираем 1000. И потом ждем время. И пока идет это время, мы должны поделиться с друзьями или с подругой этим сайтом. И потом нажимаем «Далее». И ждем обработки. Кстати, извиняюсь за посторонние звуки. У меня тоже посторонние звуки. Потом, когда закончилась обработка, нажимаем «Посмотреть результаты». И будет написано, через сколько вам придут робуксы. Надеюсь, вам понравился такой способ. Давайте это попробуем. Идем в Яндекс. Ну, Яндекс. У меня Яндекс просто тупой. Сейчас. Вот, Free Robux. Давайте, вот сайт-генератор без... Ладно, имя пользователей. У меня Симба. Если что, я просто так придумал, не знаю. Кто смотрел мультик, тот понял. Симба... Блин, неправильно пишу, я тупой. Что ли, не знаю. Симба 39 26 9. Кстати, добавляйте мне в Робоксе, просто мне одному скучно. Платформа Android. Сколько надо Робокс? Да хоть 1000, мне без разницы. Ждем. Если это не будет скамом, то всем буду советовать. Кстати, в Shorts сегодня потом... Что потом я должен? Потом я вам это все скажу. В Shorts, если это не помогло, то я вам поделюсь. Так, что у нас тут за рекламка пока у нас идет? Потрачена беспредельная история GTA, Майнкрафт Край, Король и Шут, как в старой сказке. Буба-имба, но горшок умер. Понятно. Но я про него не знаю, кто. Так, обязательно дождитесь окончания процесса. Ладно, я поставлю пока на паузу. У меня уже 100%. И он ищет поиск получения Robux пользователем. Пока он там ищет... извиняюсь за посторонние тоже звуки. Присяд потом нажать неудобно. Я это снимаю в 9:42. Все это. 9 часов. Ну, потому что мне скучно. Так. Надо ждать окончания поиска Robux пользователя. Блин, у меня кровать скрипит. Потому что я не знаю, сколько ей. Почему? Да если упираться об стенки будет этого кровати, она просто скрипит. И посидеть это уже вам не по кайфу. Давайте посмотрим результаты. Он поступит через 2 часа 29 минут 50 секунд. Ну, не знаю. Не знаю, но в Shorts, ну ладно, это был такой ролик. Это я не знаю еще. В Shorts сегодня вам сниму, сработало ли это или нет. Я еще сам не знаю. Я без вас это проверять не буду. Так что пока.